3 лайфхака, если ты шлифуешь стены жирафом. Первое. Всегда включай подсветку. С ней ты будешь видеть, какие неровности у стены остались и которые надо зашлифовать. Лайфхак номер 2. Не задерживайся на одном месте, иначе будут ямки. Выбери направление, либо иди горизонтально плоскости стены, либо вертикально. И последний лайфхак. Используй сетку вместо наждачной бумаги. Стоимость у нее в 2-3 раза дороже, чем наждачная бумага, но и забивается она гораздо реже, поэтому 2 сеток хватит на всю квартиру.